Так, сегодня у нас 2 октября, дорогие друзья. Выдаем 2 вот таких вот Шкоды, привезены из Китая примерно за 40 дней. Бюджет 1 500 000, 1 700 000 без малого. Наш заказчик Максим. Максим, как всегда, прекрасен. Покупайте машину только у него. Только у него. Вот так вот, друзья. Вы поняли, где покупать машину? Доставлены и вручены. Ура! Автомобильчики под бизнес-проект у нас, да, Максим? Да. Не страшно вам было заказывать? У тебя нет. Да, у меня нет. Ну, вот так, друзья. Ну, вы все поняли, в общем. Вручаем. В Китае поменена магнитола в этой машине на русский язык. Здесь заменено стекло на новое. Оформлены страховки, поставлены маяки на автомобиле. Сейчас на постановку на учет и компанию по сдаче в аренду. Вот такой бизнес-проект, друзья.